Всем привет! На данный момент Даня Милохин является очень обсуждаемой фигурой в медиапространстве. Даня Милохин – популярный тиктокер, чьи ролики и снимки вызывают самые разные эмоции. Одни его критикуют за музыку и контент, другие восхищаются теми результатами, которых добился мальчик из детдома буквально за 1 год. Сегодня он снимается в разных шоу, катается на коньках с фигуристкой Евгенией Медведевой, бывший участник проекта Dream Team House, амбассадор Сбербанка. Но давайте обо всем по порядку. Далее мы расскажем, как живет Даня Милохин, биография и отношения с Евгенией Медведевой. Ну и по традиции лайк, подписка, комментарий. Даня родился зимой 2001 года в обычной оренбургской семье. Он был вторым ребенком, годом ранее на свет появился его старший брат Илья. Биологический отец, узнав, что жена снова беременна, оставил ее и детей, предпочтя бутылку семейной жизни. Мать подала на развод, а через 3 года, не справляясь с 2 мальчишками, обратилась в органы опеки с просьбой забрать их в детский дом. Малыши 3 и 4 лет попали в жесткие условия. За любую провинность детей били. В приюте царила строгая иерархическая система в среде воспитанников. Даня в силу возраста находился на низшей ступени. Заступиться за него было некому. Вспоминать 10 лет, проведенных в детском доме, он не любит. Все изменилось, когда их с братом захотела усыновить семья предпринимателей Тюленевых, у которых на тот момент было 5 своих детей. Они жили в пригороде Оренбурга. Даня с радостью согласился переехать в семью. Илья поначалу отказывался, поскольку уже адаптировался к жизни в детдоме. Играл в футбол и хоккей, стал КМС по шахматам и не хотел менять привычный образ жизни. Приемные родители через год после усыновления решили поехать на отдых в Анапу. Им понравился курортный город, и вся семья переехала сначала туда, затем обустроилась в Витязево, а в конце концов переехала в станицу Гастагаевскую. Там братьев Милохиных определили в училище. Илья забросил учебу из-за увлечения спортом и тренировками, а Даня вообще не хотел там учиться, о чем неоднократно заявлял приемным родителям. Неуживчивый и своенравный подросток предпочел устроиться на работу официантом в курортном городе, чтобы иметь собственные деньги. Ему было 16, когда он ушел из семьи жить к друзьям. Он пытался доказать отцу, что сумеет зарабатывать в интернете, но убедить его в этом не получилось. Живя у друга, который учился делать татуировки, Даня стал для него живым холстом, на котором тот практиковался бить тату. Блогер признается, что его тату не имеют никакого смысла, просто денег не было, а разрисованным быть хотелось. Интерес к возможности заработка в интернете не пропал. В 2019 году Милохин стал делать первые попытки создания роликов и выкладывал их на новую и стремительно развивающуюся платформу TikTok. В 18 лет Даня решил, что ему пора покорять Москву и переехал в столицу. Ролики на его канале стали привлекать все больше внимания, несмотря на то, что в них не наблюдалось какого-либо четко выраженного направления. Милохин показывал танцевальные па, разыгрывал забавные сценки. Как сам признавался, делал все, что в голову взбредет. Тем не менее, за короткий срок он сумел привлечь к себе пользователей своей непосредственностью и искренностью. Юноша считает, что снимать надо для себя, не думая о том, кто и что скажет по поводу видео. Недостатки он старался превращать в изюминки. Блогер стал публичным человеком, что помогло ему избавиться от многих комплексов. Он участвует в различных флешмобах. Так, совместно с группой Little Big Милохин запустил Uno Vision Challenge, а также принял вызов на битву от Егора Шипа. Вначале его обижали критические замечания к его постам, но со временем он научился относиться к ним с юмором, что привлекло к нему еще больше подписчиков. Некоторые из них присылают блогеру фанфики, надеясь, что увидят их в очередных роликах Дани. Сам он полон идей, которые собирается реализовать, чтобы сбылась его главная мечта. Милохин хочет стать самым популярным тиктокером не только в России, но и в мировом масштабе. В апреле 2020 года он заявил о начале карьеры музыканта, опубликовав собственную композицию под названием «Я дома», посвященную самоизоляции на фоне пандемии. Несмотря на совершенно незатейливые слова композиции, за первый месяц ее успело посмотреть более 6 миллионов человек. Следом шла довольно непритязательная, но самокритичная песня «Я поддонок, ты со мной», которую, по мнению подписчиков, Даня посвятил своей девушке. Сам блогер, комментируя новое направление творчества, заявил: «Если я что-то начал, то не останавливаюсь, так что в музыке я надолго. У меня есть еще несколько треков, которые сейчас готовятся. Планирую в ближайшее время их выпустить. Мне это нравится, и я вижу, что людям тоже, они хотят меня слушать».
Начинающего исполнителя решили поддержать его более опытные коллеги. В июне 2020 года на радость подписчикам был выпущен ироничный ролик под названием «Хавчик», где Даня выступил в компании Тимати и Джигана. Образы всех троих впечатляют. Милохин в поварском колпаке, Джиган в смирительной рубашке, поющий о том, что он теперь зожник, и Тимати, выгружающий дизлайки из машины. Вскоре вся троица появилась в «Вечернем Урганте», где исполнила композицию, но уже с цензурой. Достижением 2020 года популярного тиктокера стало создание творческого проекта Dream Team House, по задумке которого в одном доме на постоянной основе или временно проживают несколько ютуберов и тиктокеров, там же снимающих свои ролики. По сути, этот дом – аналог американского проекта Томаса Петру Hype House. В московском Dream Team House было все для жизни. Кухня, санузел, спальни, а главное – большая гостиная с оборудованием, где и снимают видео. Милохин называл участников проекта «крутой командой», а в одном из интервью признавался, что именно это окружение давало ему ощущение счастья, как и подписчики, которые практически спасли его в тот момент, когда он только начинал, и у него было мало друзей, больше хейта. Также начинающий исполнитель говорил, что самым желанным человеком для фита для него является Алишер Моргенштерн, творчеством которого он восхищается и больше всего отсылает к его искусству. Моя первая цель, чтобы он ответил на мое сообщение. Даже если он скажет «бро, нет», это прикольно, потому что он просто внимание обратил и ответил. Думаю, он заметит, потому что у меня 1 миллион в Инстаграм. Создание Dream Team House сыграло важную роль для русского TikTok. Позже таких творческих домов стало появляться больше и больше, а блогерам стало легче объединяться друг с другом. Что получится, если смешать музыку популярных тиктокеров с классикой российской поп-эстрады? Даня Милохин и золотой голос России Николай Басков знают ответ. Их совместный трек «Дико тусим» осенью 2020 года взлетел в трендах YouTube и, соответственно, самом ТикТоке. Ролик снимали в усадьбе Архангельская, уникальном образчике русского усадебного искусства XVIII-XIX веков. Такому месту просто необходимо соответствовать, поэтому участники съемок облачились в камзолы и рубашки с жабо, а Николай Басков и вовсе перевоплотился в трендсеттера времен князя Голицына. Теперь о личном. При том количестве поклонников и популярности, какой у него есть сейчас, за парнем ведется настоящая охота со стороны противоположного пола. Однажды он даже выкладывал весьма пикантные ролики с мимимишкой, следствием чего стало бурное обсуждение предположения о нетрадиционной ориентации блогера. Позже оказалось, друзья просто дурачились и дурачили публику. Именно из-за популярности Даня расстался с девушкой по имени Эмили, донимавшую его своей ревностью к поклонницам. В 2020 году появились совместные фото Милохина и блогерши Юлии Гаврилиной, что сразу привлекло к ним новых подписчиков. В июне Юлии исполнилось 18 лет, и параллельное появление композиции «Дани, ты со мной» натолкнуло поклонников на мысль, что песня была написана специально к ее дню рождения. Но уже в начале 2021 года они расстались. Вскоре Даня признался, что не на шутку увлекся девушкой по имени Даяна, снимавшейся в его клипе на песню «Выдыхаю боль». Но несколько месяцев спустя оба намекнули на воссоединение, выложив в Инстаграм несколько совместных фото. Милохин также проговорился, что сожалеет о натянутых отношениях с приемной семьей и братом, но потом история сошла на нет и все окончательно помирились. Даня в свое время успел попробовать запрещенные вещества, хотя этот опыт не перерос в привычку. По его словам, с наркозависимыми блогерами никто не захочет иметь дело, ни рекламодатели, ни даже друг-продюсер. Отсутствие высшего образования не помешало Дане Милохину занять 6-е место в рейтинге самых высокооплачиваемых тиктокеров за 2021 год по версии российского Forbes. По примерной оценке экспертов, эта социальная сеть приносит юноше около 2 миллионов рублей каждый месяц. В апреле 2021 года Даня выпустил дебютный альбом «Бум». В трек-лист вошли 8 композиций, включая совместно с Николаем Басковым трек «Дико тусим». Клип на него набрал более 63 миллионов просмотров. Много шуму наделало появление Милохина как молодежного амбассадора Сбера на Международном экономическом форуме, который проходил в Санкт-Петербурге в 2021 году. Зрителей возмутила путанная речь блогера и съемки ролика для ТикТока, для которых он вместе с Ксенией Собчак уложил спикеров на пол. Летом Даня участвовал в реалити-шоу «Звезды в Африке», а в сентябре выяснилось, что организаторы шоу «Ледниковый период» пригласили Милохина в новый сезон, чтобы привлечь к проекту молодежную аудиторию. Партнершей тиктокера стала фигуристка Евгения Медведева. За время существования проекта Ильи Авербуха «Ледниковый период» на его площадке закрутилось несколько громких романов.
Еще чаще зрители сами придумывали отношения между участниками шоу, но, кажется, уже давно все так следили за ледниковым периодом из-за отношений одной единственной пары. Без сомнения, Евгения Медведева и Даня Милохин стали самым обсуждаемым дуэтом нынешнего сезона шоу. Евгения Медведева после возвращения к Этери Тутберидзе не смогла сразу ворваться в гонку за медалями. Двукратной чемпионке мира требовалась передышка, чтобы она могла заняться своим здоровьем. У нее появилось свободное время, и так она и попала в ледниковый период. Что касается Милохина, то кумира молодежи Авербух очень хотел видеть в своем проекте как раз из-за его популярности. Что же касается решения поставить Даню и Женю в пару, то и здесь все просто. Дело в том, что блогер вряд ли бы смог кататься с кем-то еще, кроме Медведевой, которая подходит ему по габаритам. И все же поначалу многие в штыки восприняли тот факт, что их любимица будет выступать с Милохиным, о котором поклонники фигурного катания и самой Жени мало что знали или же имели предвзятое мнение. Интересно, что и сама Медведева перед пробами с Даней отнеслась скептически к перспективе кататься именно с ним. На самом деле между Женей и Даней очень много общего, и Авербух не прогадал, поставив их в пару. Тут дело даже не в том, что они почти ровесники. Медведева старше своего партнера по проекту всего на 2 года. Просто у них есть точки соприкосновения помимо ледникового периода. Ребята быстро нашли общий язык и начали проводить время вне съемочной площадки. И уже на момент премьеры первого выпуска нового сезона проекта выглядели вполне органично вместе, представив зрителям зажигательный номер под песню «Суймуа». За последние несколько месяцев Даня и Женя так и не дали однозначного ответа о том, встречаются они или нет. Хотя Милохин не раз оказывался на грани, специально или нет, намекая на то, что все же неравнодушен к своей партнерше по ледниковому периоду. К примеру, на вопрос о том, есть ли у него на примете какая-нибудь 18-летняя девушка, Даня неловко проговорился в разговоре с блогером Аней Покров про Медведеву. На льду Даня и Женя уже не раз показывали высший класс, срывая аплодисменты зала и даже членов звездного жюри проекта. К примеру, выпуск шоу от 6 декабря произвел настоящий фурор среди поклонников этой пары. Милохин и Медведева катались под новый трек блогера, который он записал вместе с группой Мумитроль в образах Человека-паука и его возлюбленной. И в самом финале номера они повторили эпизод из фильма про этого супергероя, когда он, свесившись вниз головой, целуется со своей девушкой. Но вольные нежности Даня и Женя позволяют себе и за пределами ледовой площадки проекта. На совместных интервью они иной раз чуть ли не обнимаются и постоянно контактируют друг с другом, и тем самым пара только подогревает всевозможные слухи. Как оказалось, после взятого ею 2-го места на Олимпиаде в Пекине Медведева пережила любовную драму. По словам спортсменки, ее возлюбленный заявил, что она ему больше не нужна, хотя на тот момент они уже 2 года как были вместе. Все закончилось некрасиво, Олимпиада закончилась, и в тяжелый момент, когда она прошла, сразу после нее вот так вот человек сделал, просто прямым текстом: «Спасибо, ты мне больше не нужна, у меня все классно в жизни и без тебя, пока». Почти 2 года были вместе, и после вот этого я чуть не вздернулась нафиг, признавалась Евгения. Примечательно, что Даня точно знал, о ком говорила в том интервью Медведева. Стоило ей закончить фразу, как он предположил, кем был тот мужчина, но Женя тут же поспешила остановить Милохина. Так что можно смело утверждать, что звезды ледникового периода очень сблизились, раз Медведева доверяет ему самое сокровенное. Друзья, если вам понравилось наше видео, но вы еще не подписались на нас, то подписывайтесь прямо сейчас и запостите видео в соцсетях. В следующих выпусках будет много интересного. До скорых встреч. Пока.